Как хорошо быть чьей-то навсегда. Как хорошо быть чьей-то навсегда и знать, что это не слова пустые. Как хлеб делить и душу, и года, глядеть в глаза безмерно дорогие. Как хорошо быть чьим-то навсегда и знать, что не оставит, не обманет и вытащит из-под любого льда и никогда любить не перестанет. Родное тело обнимать в ночи и знать, что будет так уже навеки, сливаться вместе, как весной ручьи, тонуть в родном дыхании и смехе. И освежать, как летняя гроза, и чувствовать, как греешься и греешь, и знать, что в этих дорогих глазах ты никогда уже не постареешь.